Приветствую вас, друзья! И у нас с вами начало изучения комплекса Вэйци – защитная энергия. Этот комплекс, напомню вам, он направлен на укрепление наших легких и толстого кишечника. Вэйци – это защитная энергия, то есть существует такая субстанция, кроме внутренней ци энергии, о которой мы уже говорили, есть еще вэйци, более, скажем так, грубая фракция, но она закрывает как броня все наше тело. Кроме этого, от состояния наших внутренних органов зависит, и от состояния легких в первую очередь, которое рассеивает энергию, она сверху вниз струится, зависит качество состояния вэйци, насколько наши поры открываются и закрываются, когда какие-то патогенные факторы, там может быть ветер, холод, жара, влажность воздействует на нас, сухость. Да, то есть наш организм, он нуждается просто в правильных ежедневных настройках. На самом деле все уже естественным образом монтировано. Это, знаете, иногда люди много о себе мнят, и они думают, что каждое утро, вот есть такие люди, их немного, но им кажется, что именно они поднимают солнце каждое утро. Они встают на балкон там, и поднимают руками солнце, и они считают, что на полном серьезе, что если они этого не сделают, то мир, в общем-то, погрузится во мрак. Понимаете, в нашем организме уже все продумано и придумано. Творец нас очень мудро, скажем так, сконструировал. И у нас есть множество систем, удивительных систем в нашем организме, которые, в принципе, нуждаются только лишь в хорошем уходе. Они сами по себе, такая система, как самодиагностика, или такая система, как самовосстановление, или самоисцеление, они вмонтированы давным-давно. Наверняка каждый из вас когда-то в детстве что-то там либо порезал палец, либо разбил коленку в детстве, да. Вот. И что происходило? Да, вот сначала мы обработали, промыли рану, обработали ее, появляется какая-то слизь, потом эта слизь зарастает какой-то корочкой, потом под этой корочкой происходит неимоверное, а на самом деле сложнейшая микрохирургическая операция, без всякого нашего участия. И когда эта болячка сходит, оказывается, что даже шрама не остается в большинстве случаев. Представляете, какое мастерство, да, без всякого нашего участия. И так со всеми внутренними органами. Итак, напомню вам, друзья, что наши легкие, согласно традиционной китайской медицине, они соответствуют элементу металл. Металл, цвет белый. Цвет белый, вкус острый. То есть, если вам все время хочется острого, это свидетельствует о том, что ваши легкие просят поддержки. Эмоция, которая может вывести из строя наши легкие, это печаль, грусть, иногда тревога. То есть то, что ослабляет наши легкие и делает нас уязвимыми. Как себя избавить от этого? Не обязательно прям все, я не грущу, я не печалюсь, там, да, вот. Мы просто погружаемся в эту практику. Естественным образом мы вытесняем из себя, из своего тела, из своей психики все факторы негативные, вне зависимости, напомню вам, от того, откуда пришла эта болезнь или какое-то нарушение. Еще раз напомню, что легкие наши, согласно ТКМ, традиционной китайской медицине, соответствуют определенным частям тела. Кроме того, что это легкие, да, есть такое понятие, как окна органа. Вот окном нашего органа легких являются наши ноздри. То есть, насколько мы хорошо дышим, свидетельствует о том, вообще, насколько здоровы наши легкие. Бывают, как мы уже говорили, врожденные какие-то патологии. Может быть, это по наследству вам досталось. Искривление перегородки. И затрудняется дыхание, соответственно, наши легкие плохо наполняются кислородом, да, и вот эти вот альвеолы, они плохо наполняют. Сейчас есть такой термин, очень популярный в последние годы, сказал, сатурация, да, даже многие не знакомые с медициной теперь его понимают, что когда легкие плохо наполняются кислородом, то есть вроде бы ты дышишь, но легкие плохо наполняются кислородом. А замечу вам, что именно через легкие кислород, поступая в наш организм,
по крови, через кровь поступает во все остальные органы. То есть наши органы обогащаются кислородом благодаря движению крови в нашем организме. И вот если вспомнить недавнюю вот эту пандемию, так называемую, кто-то переболел, кто-то не смог преодолеть, настолько это было сложно его организму. Но для многих, для большинства, тех, кто переболел, самым сложным периодом был период восстановления, потому что вот этот побочный эффект, да, вот, он больше всего, то есть, ну, как где тонко там рвется, и в нашем организме то же самое происходит. Если в вашем организме были какие-то слабые вещи, какие-то слабые стороны, то осложнение именно шло вот именно на эти слабые стороны. И как быстро восстановиться? Для этого мы используем эту удивительную программу, которая называется ВЭйЦи – защитная энергия. Кроме этого, эта программа, безусловно, очень полезна для тех, кто хотел бы себя обезопасить и в будущем быть защищенным как броней, чтобы ваши органы работали хорошо, чтобы вы находились в этой броне защитной и чтобы никакая инфекция, никакой вирус не смог проникнуть в ваш организм. Это возможно. И люди, которые практикуют цигун, они добиваются действительно очень хороших результатов. Я хочу сказать, что во время вот этой вот так называемой пандемии многие люди, которые использовали эту программу, комплекс ВЭйЦи, во-первых, многие из них избежали этого заболевания, а те, кто переболели все-таки, они очень быстро восстановились. Поэтому, друзья, еще несколько моментов я сейчас перечислю, и мы с вами перейдем уже непосредственно к практике. Итак, как я уже сказал, окна наших легких, согласно ТКМ, это ноздри, а зеркалом, есть еще такое понятие в китайской медицине, наших легких является кожа, кожный покров на всем теле. То есть, если кожа сухая, если кожа может быть подвержена каким-то экземам, может аллергические какие-то расстройства, это свидетельствует о нарушении в работе легких. Также наши легкие отвечают за наши волосы. Если волосы секутся, выпадают, то это слабость легких. Так считают наши китайские друзья, у которых мы, собственно, и пытаемся перенять эту методику, которая прошла испытание временем. Что еще может быть таким косвенным показателем слабости легких? Ну, понятно, что все аллергические реакции, астма, вот именно астматические осложнения всевозможные, все, что связано с дыхательными путями, бронхит. То есть вот эта слабость легких – это то, что мы можем поправить, это то, что мы можем выровнять с помощью этой практики. Некоторые родители вывозят своих детей к морю каждый год, это действительно очень полезно, чтобы они просто походили у моря, подышали этим целебным соленым воздухом, и тогда дети, они не болеют какую-то часть времени, и потом опять их нужно везти к морю. Но на самом деле есть способы гораздо более простые, это то, что можно делать, не выходя из дома, не выезжая куда-то за границу или не обязательно лететь к морю для того, чтобы поправить работу легких. Итак, есть еще один пункт, о котором стоит, наверное, поговорить. Это когда у нас холодные конечности, да, то есть постоянно и летом, и зимой холодные конечности, руки, ноги. Да, конечно, это свидетельствует о плохом кровообращении, но прежде всего это нарушение в работе легких. И если мы еще пока что эту связь не заметили, да, но я вам хочу сказать, что поработав со своими легкими, поработав по комплексу, по оздоровительной программе ВЭйЦи, вы сможете почувствовать очень быстро, что у вас станут теплыми руки, теплые ноги, вы перестанете мерзнуть все время. Эмоции, которые, как я уже сказал, это печаль, грусть, иногда тревога. Состояние плаксивости, вот такое есть состояние иногда у человека, да, вот, и очень часто, да, вот, и вроде бы нет каких-то эмоциональных слишком больших расстройств, но вот это состояние плаксивости на душе. И это, вы знаете, иногда поплакать совсем неплохо, потому что и печень наша освобождается, и легкие в какой-то степени. Но если это сопровождает вас, угнетает вас постоянно, то это то, на что следует обратить внимание, и, наверное, стоит с этим поработать, потому что это ненормально, да, когда человек постоянно в таком состоянии.
Итак, друзья, прежде чем мы приступим к изучению этого замечательного комплекса, который называется Вэйци, мы с вами сделаем несколько подготовительных упражнений. Для этого мы встанем на ширину плеч, стопы параллельные, и сделаем несколько дыхательных упражнений. Подготовим наши легкие, подготовим, прочистим дыхательные пути для того, чтобы эффект от тех упражнений, которые мы будем делать, был максимальным. Итак, первое упражнение. Мы положим указательный пальчик подушечкой на точку интан между бровями. Подушечкой большого пальца мы закрываем ноздрю, одну ноздрю, делаем вдох. Средним пальцем закрываем другую ноздрю. Большой пальчик отводим в сторону, делаем выдох. А теперь попробуем отсюда сделать вдох. Закрываем опять большим пальчиком, средний отводим в сторону, выдох. И продолжим таким же образом. Вдох, выдох. Вдох, выдох. А теперь немножко усложним эту задачу. На вдох мы мысленно представим, что вместе с воздухом в вас проникает энергия ЦИ и опускается вниз, в нижний дантянь, наш нижний энергетический центр. А с выдохом из вас выходит мутная ЦИ, отработанная энергия. То есть свежая энергия входит, пополняет наш энергетический резервуар, а мутная энергия выходит. Давайте попробуем. Для удобства можно на вдох живот надувать, как мячик, а на выдох втягивать его. Замечательно. А теперь сделаем свободный вдох и выдох. Следующее упражнение тоже очень простое. Мы активируем те самые легочные альвеолы. Сделаем вдох, наберем воздух в легкие, задержим дыхание, сделаем вот так. То есть мы взбиваем, то есть простукиваем грудь внутренними частями кулачков до, насколько вам позволяет задержать дыхание. Слишком надолго не следует это делать. И еще. И еще. И свободный вдох. И выдох. Ладони складываем внизу живота. Слегка присядем. Коленки согнуты. Область минмэнь – это именно вот этот прогиб между вторым и третьим позвонком мы распрямляем. Да? То есть копчик как будто бросаем вниз или таз бросаем вниз, как будто мы слегка присели на высокий барный стульчик. То есть вот это свободная зона, да? Позвоночник выпрямляется, нет прогиба. Стопы параллельные, макушечка как будто подвешена к небу, кончик языка прижимаем к верхнему небу. Таким образом мы замыкаем передний срединный и задний срединный энергетический канал. И подышим просто животом. На вдох живот надуваем, как мячик, грудь при этом остается в покое. На выдох втягиваем в себя. На вдох надуваем, на выдох втягиваем в себя. Внимание сосредотачиваем на ощущениях под ладонями. Причем ладони тоже желательно сложить определенным образом. Потихонечку будем привыкать к этой дисциплине. У мужчин левая ладонь снизу, правая сверху. У женщин правая снизу, левая сверху. Точка лаогун, серединка ладони, совмещается с точкой цихай, два пальчика ниже пупка. Сверху, соответственно, проекция этой точки. Руки не назад отведены, а чуть-чуть в стороны и немножечко вот таким образом, как будто бы мы подхватываем некую сферу вот здесь. Все тело при этом расслаблено. Вдох
переходит в выдох. Выдох переходит во вдох. Когда мы делаем вдох, точнее выдох, в данном случае, мы втягиваем в себя живот, подтягиваем промежность, поджимаем анус на мгновение и снова расслабляем. Вдох, надуваем живот, выдох, втягиваем в себя. Как я уже говорил, грудь при этом остается в покое. Внимание сосредоточено на ощущениях под ладонями. Постараемся почувствовать тепло в этой зоне. Замечательно. А теперь немножко усложним эту задачу. Сделаем такое упражнение. На вдох точно так же плавно надуваем живот, а на выдох мышцы живота напрягаются, а ладошками пытаемся вдавить живот внутрь. А мышцами живота при этом сопротивляемся. То есть вдох плавно, а выдох чуть более стремительно. Замечательно. Сделаем вдох, поднимаемся на носочки и выдох. Снова закрываем нижнюю часть живота. Теперь попробуем так называемое обратное дыхание. Что это означает? На вдох мы втягиваем в себя живот, подтягиваем промежность, поджимаем анус, грудь расширяется, то есть не поднимается вверх, а именно расширяется. На выдох грудь расслабляется, мышцы живота расслабляются, промежность, анус расслабляются. Вдох, выдох. Очень важно, чтобы вдох и выдох не были вот таким, знаете, движением там вдох, выдох, а это должно быть больше похоже на вот прибой ласковый, когда он накатывает, в какой-то момент заканчивается, едва заметно, и потом сползает опять. Опять набрал силу и опять накатывает и сползает. То есть вдох переходит в выдох, выдох переходит во вдох. Таким образом цикл не прекращается. Продолжаем. И точно так же немножко усложним это упражнение, так называемое дыхание огня. На вдох втягиваем в себя живот, как по-прежнему, подтягиваем промежность, поджимаем анус, расширяем грудь. А на выдох ладошками сопротивляемся, а мышцами живота пытаемся вытолкнуть вперед. Вдох через нос, выдох через рот. То есть наша задача создать некое давление во внутренних органах, тем самым мы освежаем их работу, усиливаем их функциональность. И свободный вдох, поднимаемся на носочки не спеша, и выдох, опускаемся вниз. Снова закрываем нижнюю часть живота. Это называется дантянь, энергетический центр. Мы уже немного говорили с вами, что есть 12 основных меридианов и 8 чудесных, а также 3 дантяня. И еще одно подготовительное упражнение. Сделаем вдох. И на выдох
через плотно сжатые губы мелкими порциями будем выдыхать воздух, будто бы задуваем свечки на тортике. Чем больше свечек мы задуем, тем лучше. Руками сопровождаем это движение. Делается это следующим образом. Вдох, выдох. Еще. И еще. И свободный вдох, и выдох. Закрываем нижний дантянь. Еще несколько предварительных манипуляций, прежде чем мы начнем изучать первое упражнение. Это все важная подготовительная часть, которая усиливает эффект от этой программы. Итак, прежде всего, канал легких начинается, именно видимая его часть. Мы знаем, что каналы энергетические частично расположены на поверхности кожи, где-то внутри. То есть, как мы уже говорили, каждый зуб, каждый волосок подключен к этой системе энергоснабжения. Все наши внутренние органы соответственно. Так вот, видимая часть или внешняя часть канала начинается под ключицами и идет вниз, от центра к периферии, по верхней линии руки, то есть по линии большого пальца, и заканчивается с краешка от ногтя большого пальца. С одной стороны и с другой стороны, симметрично. Для того, чтобы оживить эти каналы, мы попробуем их немножечко проработать. Но прежде чем мы это начнем делать, я хочу сказать, что есть еще парный канал легких, канал толстого кишечника. На самом деле есть еще такое понятие парные каналы. То есть они наиболее тесно связаны друг с другом и наиболее активно влияют друг на друга. Ну вот простой пример, да, вот когда ребенок еще маленький, организм еще очень чистый, если он простудился, то у него может там жидкий стул быть, да, потому что просто организм таким образом выбрасывает из себя вот эту холодную ци. То есть холод проник в организм, организм просто он настолько чистый, что он быстро-быстро освобождается. Поэтому не надо пугаться молодым мамам, папам, что если вдруг у ребенка жидкий стул, ничего страшного в этом нет. Просто организм освобождается от атаки холодной энергии. Канал толстого кишечника, парный канал легких, начинается от указательного пальца, идет по внешней стороне руки и заканчивается у ноздри, противоположной ноздри на нашем лице. И поэтому этот канал очень важный. То есть кроме того, что он влияет, его состояние влияет на работу непосредственно толстого кишечника, также влияет можно снимать воздействие на определенные точки на этом канале, на зубную боль, головную боль. То есть это связанные вещи. Для того, чтобы подготовить этот канал, мы сделаем вот такое прощипывание. Да? Большим пальчиком мы подхватываем от плеча вот верхнюю часть бицепса, проходим по предплечью, вот, доходим до кисти и проводим через большой пальчик, мы как будто бы выдавливаем пасту из тюбика. Давайте сделаем таким образом такое прощипывание, немножко подготовим к работе эти каналы по 5 раз на каждой руке. Произвольно. Цигун очень простая и в то же время очень приятная процедура. Очень приятная процедура. То есть вы занимаетесь своим здоровьем. И с другой стороны. Замечательно. А теперь мы проработаем несколько точек. Как я уже говорил, что цигун включает в себя 4 метода воздействия на нашу систему энергоснабжения. Это уникальное упражнение, это воздействие на ключевые биологически активные точки, это особые виды дыхания, это мыслеформы, которые усиливают эффект от этих упражнений. Итак, первая точка называется тай-юань. Расположена она по линии большого пальца, это канал легких, на лучезапястной складочке, вот здесь. Для удобства можно кончиком большого пальца, если у вас нет больших ногтей, то можно кончиком большого пальца. Если есть, то можно суставом указательного пальца попробовать нащупать. Но кончиком большого пальца всегда удобнее, поэтому
Те, кто практикует цигун, слишком длинные ногти стараются не отращивать. Итак, мы на лучезапястной складочке по линии большого пальца, вот на этом пересечении, можем кончиком обнаружить некое, ну, это похоже на ямочку определенную или расщелину. Когда вы подвигаете вот так кистью, вы почувствуете, что это достаточно чувствительное местечко. Это точка Тай-Юань. Очень важная точка для работы наших легких. Для здоровья наших легких очень важно на нее воздействовать. Вонзаем кончик большого пальца, начинаем вращать в одну сторону 9 раз, в другую сторону 9 раз. Затем просто нажимаем и мысленно считаем до 9. Почему до 9, спросите вы? Почему не до 10? Вот. Дело в том, что это просто наблюдение. Никакой мистики здесь нет, это не нумерология. Итак, на другой руке, также по линии большого пальца, мы находим симметрично расположенную такую же точку, Тай-Юань. Впиваемся кончиком большого пальца и вращаем в одну сторону 9 раз, в другую сторону 9 раз. Нажимаем, удерживаем, считаем до 9 и отпускаем. Следующая точка на этом же канале, вот на этой косточке, да, вот знаете, у нас вот эта вот мышца, да, как животик у рыбки похоже. Вот здесь сбоку на косточке есть такая вмятинка, то есть по сути это серединка этой косточки. Это точка Юйцзи, очень важная точка. Точно так же кончиком большого пальца другой руки впиваемся в эту точку, нащупали ее и начинаем вращать, как буравчиком, в одну сторону 9 раз, в другую сторону 9 раз. Нажимаем, удерживаем, считаем до 9 и отпускаем. Точно так же на другой руке находим эту точку, вонзаем и, впиваясь в эту точку, вращаем в одну сторону 9 раз. Если вы попадаете в точку, то вы непременно это почувствуете. Если боль очень резкая, ну и в другую сторону 9 раз, да, то если боль очень резкая, это свидетельствует о том, что в легких есть определенная проблема. И первая сигнализация, которая срабатывает, это именно система энергоснабжения. Только потом начинается уже развитие патологии в самом органе. И еще одна точка, Шаошан называется, находится с уголка, вот с этой стороны, по линии канала легких, вот, у уголка буквально 1 миллиметр от ногтя большого пальца. Вот здесь такая ступенечка есть. Можно точно так же кончиком большого другой руки нащупать ее, вот, указательным прижать. И точно так же вращаем в одну сторону 9 раз, в другую сторону 9 раз. Нажимаем, удерживаем, мысленно считаем до 9. Отпускаем, переходим на другую руку, симметрично, находим такую же точку. Вот, Шаошан. Вонзаем в одну сторону 9 раз, в другую сторону 9 раз. Нажимаем, удерживаем, считаем до 9 и отпускаем. А теперь перевернем руки, и, как я уже говорил, парный канал у легких – канал толстого кишечника. И начинается он от угла ногтя указательного пальца. Впиваемся сюда, в эту точку. Это точка Шаньян. Она точно так же здесь 0,1 цунь или 1 миллиметр от угла ногтя, да, расположена. Такая ступенечка, достаточно чувствительное местечко. Точно так же большим пальцем вонзаем, вращаем в одну сторону 9 раз, другую. Нажимаем, удерживаем, считаем до 9 и отпускаем. Также другая рука, симметрично находим такую же точку, Шаньян. В одну сторону 9 раз, в другую.
Нажимаем, удерживаем, считаем до 9 и отпускаем. Следующая точка, очень важная точка, легендарная точка Хэгу. Если отвести большой палец от указательного, вытягивается вот эта перепоночка, большим пальцем другой руки подводим сюда, сгибаем его, и как раз вот на этой второй плюсневой кости мы попадаем под косточку. Вот здесь. И вонзаем также кончиком большого пальца. Это один из способов находить эту точку. Второй способ – это, вот если от этого сустава, вот указательный пальчик у нас, мы двигаемся от этого сустава, плотно прижав кончиком большого пальца по второй плюсневой кости, мы прям упираемся в эту точку, такой бугорочек там, вот под этим бугорочком точка Хэгу. Для удобства можно обхватить кисть, вонзаем кончиком большого пальца и вращаем в одну сторону 9 раз. Это уникальная точка. В другую сторону 9 раз. Снимает зубную боль, головную боль, улучшает работу толстого кишечника. Вообще является одной из самых главных общеукрепляющих точек. Отпускаем. И на другой руке точно так же находим такую же точку. Можно так находить, можно так, вы все равно попадете туда же. Вонзаем. Сосредотачиваем внимание на кончике большого пальца, которым мы вращаем. В одну сторону 9 раз. В другую сторону 9 раз. Нажимаем, удерживаем, считаем до 9 и отпускаем. Итак, мы проработали основные важные биологически активные точки на канале легких, на канале толстого кишечника. Мы сделали несколько подготовительных упражнений дыхательных, и теперь мы можем приступить непосредственно к изучению самого комплекса ВЭЙ-ЦИ. Для того, чтобы понять комплекс ВЭЙ-ЦИ, я хочу объяснить вам еще одну такую детальку, очень важную. Дело в том, что человек в своей жизнедеятельности, да, мы можем использовать разные виды дыхания. Помните, мы уже говорили, что, например, если вы обожглись, да, вы как дышите, да, на пальчик, там, да, с детства это приучен, да, чтобы охладить. А если вы замерзли, например, да, руки закоченели, вы дышите немножко по-другому, но тоже дышите на ваши руки, чтобы их согреть. Да, вот приблизительно так. Вот. Есть и еще кроме этого есть согревающее дыхание, да, и охлаждающее дыхание. В летний период, например, есть особый вид дыхания, но в зимний период или осенний период, когда вот это вот холода начинаются, да, когда вам холодно, как быстро себя согреть? Просто дыханием. На самом деле это очень просто. Когда вы делаете длинный вдох и после этого делаете небольшую задержку, и тогда ваши легкие пропитываются энергией ЦИ, успевают, и потом выдыхаете в обычном режиме. То есть длинный вдох, небольшая задержка и выдох в обычном режиме. Давайте попробуем сделать несколько таких вдохов-выдохов. Очень просто. Можно начать прямо снизу, да, то есть на вдох втягиваем в себя живот, подтягиваем промежность, поджимаем анус, расширяем грудь. Небольшая фиксация и выдох. И еще раз. Это согревающее дыхание. А чтобы усилить этот эффект, мы выполняем следующим образом. Вот такое движение. Посмотрите. Мы стопы поставим вместе, пятки вместе, носки вместе, кончик языка прижат к верхнему небу, подбородочек слегка втянут, макушечка вытянута, как будто мы подвешены за ниточку, лопатки слегка разведены, между руками и корпусом возникает некое пространство, все тело расслаблено, мышцы лица расслаблены, мышцы шеи расслаблены, мышцы груди расслаблены, мышцы живота расслаблены, поясница расслаблена, таз расслаблен, бедра расслаблены, колени мягкие, пальцами ног слегка впиваемся в землю. От макушки натяжение вверх, соединяемся с янской энергией неба, от промежности натяжение вниз, соединяемся с иньской энергией Земли. И вот из этого положения мы с вами начнем выполнять сам комплекс. Но прежде чем мы его начнем выполнять, и выполнять именно дыхание вот такого плана, о котором я говорил, нам нужно включить еще очень важную настройку, которую в дальнейшем нужно будет сохранять в течение всего комплекса. Эта настройка называется внутренняя улыбка.
Это древнейшее даосское упражнение, с помощью которого даосы сохраняли себя от множества заболеваний. Как я уже говорил, что наша энергетическая система, то есть энергия двигается в нашем организме не случайно, не хаотично, а по конкретным маршрутам, то есть 12 основных меридианов, 8 чудесных меридианов. Также есть 3 энергетических центра. Шэнь-дантянь, верхний дантянь, находится в области головы, отвечает за нашу интеллектуальную деятельность. Дальше средний дантянь находится в области груди, отвечает за психоэмоциональную деятельность. И нижний дантянь находится внизу живота, между пупком, почками и промежностью, отвечает за всю нашу физиологию. И здоровый человек – это тот человек, у которого все 3 дантянь хорошо наполнены, хорошо функционируют. Вот эти точки, о которых я говорил, то есть точки выхода, да, это точка интан между бровями, вторая точка таньжун прямо посередине груди. То есть можно прощупать пальчиками в середину грудины, да, самое чувствительное место, это точка входа. И точка цихая, о которой мы уже говорили, 2 пальчика ниже пупка, точка входа в нижний дантянь. Поэтапно мы включим все 3 дантянь. Прежде всего сосредоточимся на точке интан. Почувствуем тепло в этой зоне. Представьте, что это тепло начинает разливаться, будто бы эта точка начинает улыбаться, и весь этот дантянь начинает улыбаться. Энергия этой улыбки разливается по всему вашему лицу, окутывает вашу голову, пропитывает корни волос, разглаживает морщины на лице, если у кого есть, проникает под черепную коробку, пропитывает кору головного мозга. Все центры управления, зрительный, слуховой, речевой, то есть все центры управления улыбаются. Стекает вниз по шее, по плечам, по рукам, достигает точек лаогун, серединки ладони, о которых мы уже говорили, и они тоже улыбаются. Тут как будто смайлики такие появляются теплые, нежные, приятные. Дальше разливается по груди, достигает точки таньжун в середине груди. И здесь уже средний дантянь будто бы поддерживает, подхватывает эту инициативу, эту эстафету и тоже начинает улыбаться. Энергия этой улыбки разливается по груди, по межреберному пространству, проникает внутрь под грудную клетку, пропитывает каждую клеточку легких, сердца, селезенки, поджелудочной железы, печени, желчи, стекает вниз по животу, пропитывает каждую клеточку нашего желудка, 12-перстной кишки, стекает вниз, достигает точки цихай, ниже пупка, и уже нижний дантянь начинает улыбаться. И далее эта улыбка разливается по всему опоясанию, проникает внутрь, пропитывает почки, тонкий кишечник, мочевой пузырь, толстый кишечник. Все улыбается, вся мочеполовая система стекает вниз по суставам, стекает вниз по сосудам и достигает стоп. И вот уже все тело улыбается. Улыбка чистая, улыбка по природе своей очень похожа на улыбку маленького ребенка, который с благодарностью и с доверием смотрит на своих любящих родителей. Вот такая улыбка. И вот теперь мы готовы для того, чтобы выполнить первое упражнение. Итак, первое упражнение. Напоминаю, длинный вдох и обычный выдох. Вдох, втягиваем в себя живот, подтягиваем промежность, поджимаем анус. Расширяется грудь. Лопаточки сводим между собой, поднимаем плечи и слегка запрокидываем голову. И выдох. Опустили. Открыть точку даджуй. Между 6-м и 7-м позвонком на верхнего отдела позвоночника расположена уникальная точка, называется даджуй. Это точка, где сходятся все янские и инские, то есть где сходятся наоборот все янские ножные и ручные каналы. То есть и здесь идет, немножечко мы об этом будем говорить чуть позже, то есть янские каналы влияют на янские органы. Янские органы – это полые органы, это так называемые пустые внутри себя органы. Это желудок, это тонкий толстый кишечник, это мочевой пузырь и тройной обогреватель. Об этом по ходу каждой нашей серии мы будем говорить более часто. А теперь сделаем это упражнение. Вдох. Выдох. И еще. Вдох, втягиваем в себя живот, подтягиваем промежность, поджимаем анус. Наполняется грудь, лопаточки сводим, плечи поднимаем и запрокидываем голову. То есть голова попадает, получается, в такую уже защитную подушечку, да? И выдох. И еще несколько раз. Вдох.
Выдох. Открыть точку даджуи. Вдох. Выдох. И еще 2 раза. И еще. Как вы себя чувствуете? Продолжение в следующей серии.